ходе совещания по развитию молочного и мясного животноводства обсуждались актуальные вопросы аграрного комплекса республики, в том числе меры по привлечению инвесторов для реализации на селе ряда животноводческих объектов и предприятий по переработке животноводческой продукции. Здесь мы собрали тех, кто занимается этими вопросами, как чиновников, которые за этот блок отвечают, так и тех производителей, людей, которые этим направлением увлечены. И я просил бы здесь максимально откровенно вести сегодня диалог и разговор, чтобы мы понимали, в какой сфере, как поддерживать. Это раз. И второе, мы и в прошлом году, и в этом году об этом говорили. Индекс сельхозпроизводства должен расти. Он должен расти конкретно с опорой на производимый продукт. Если у нас в принципе есть результаты по росту количества крупнорогатого, мелкорогатого скота, то должно расти количество молока, количество мяса, ну и так далее. Как отметил Юнусбек Евкуров, сбыт продукции – одна из главных проблем сельхозпредприятий республики. Чтобы помочь им реализовать товар, в то же время обеспечивать местных жителей качественным мясом и молоком, глава региона предложил построить в селах и городах региона фирменные магазины. При этом цены в них будут на 10-20% ниже рыночных. Правительству необходимо максимально наладить логистику, если это главное, муниципальных образований. Если производитель, так же как вот здесь сейчас, будет молоко реализовывать ниже, там, намного ниже рыночной стоимости, то прибыль, или говорить о каких-то там доходах, или вложении инвестиций, заработанных средств, не приходится. Здесь максимально надо посмотреть, здесь в этих вопросах помогать. Формы помощи есть разные, в том числе ярмарки выходного дня и так далее. И, конечно, реклама самой продукции. Если литр молока в магазине стоит там 60, 65, 70 рублей, то продавать здесь уже свежее молоко, проверенное, вкусное, полезное, за 40 рублей, еще с выездом на дому. Ну, никогда такой бизнес, он не то что не окупится, даже на содержание проекта денег не хватит. Поэтому просил бы здесь максимально это все учитывать и тоже эти вещи понимать правильно. В частности, на встрече остановились на помощи реализации молочной продукции Сагапшинского молочного мясного комплекса. Молоко есть. Там, где мы решили со своими магазинами проблемы, где мы решаем, там у нас молоко стоит. Вот, допустим, Карбулак, город Карбулак, да, мэрия решила вопрос по земельным участкам. Сегодня очень хорошая реализация идет в городе Карбулак. Рядом с рынком, центральным рынком, нам дали участок, мы поставили туда свой фирменный магазин. Почему мы идем по этому пути? Потому что если мы сдаем его в магазине, они накручивают. Там цена становится высокой. Мы хотим свою продукцию хранить так, как положено, и продавать так, как положено, и по цене, чтобы она была доступна людям. Поэтому этот вопрос в Малгобеке, в городе, этот вопрос решили. Ну, например, в Назране мы до сих пор не смогли получить ни одного участка, где большая потребность есть. Мы его ввозим молоковозами, торгуем, да, очень хорошо. В Магасе очень хорошо идет. Молоко на молоковозах мы вывозим. Но сегодня нет. У нас сегодня большой крупный завод. Если заменить оборудование, автомат Рознева, то мы можем перерабатывать в сутки до 50 тонн. То есть мы поставили, потому что нам другой не нужен был. 23 тысячи литров в час Рознева. Это вот предел, который мы можем сегодня реализовать, пока реализован. У нас главы, исполняющий обязанности глав здесь, на месте. Шунджа, Назрань, то. Назрань. Давайте вы серьезно отнеситесь к задачам. В Магасе пока не скажу, и неделю срок тоже протокол включите. Места под конкретно, там небольшая территория нужна. 4 на 5. Понятно, да? Ну что же вы сами. Даже тоже в 105-м микрорайоне, что там места нет, поставить там этот магазинчик, что ли? Что это? Смеются. Давайте посерьезнее отнеситесь к этим задачам.
Юнусбек Евкуров отметил, что магазины будут создаваться не только для крупных производителей, но и для фермеров и частников, относящихся к категории самозанятых. Местная продукция всегда отличалась своим качеством. Это натуральный, экологически чистый продукт. На встрече также говорили о том, что необходимо проработать механизмы, чтобы местные сельхозпроизводители смогли сдавать свою продукцию в государственные учреждения региона. Сейчас мы тоже постараемся усилить контроль по завозной продукции. Мы до сих пор не могли исследовать на пальмовое масло, все. Помните, я докладывал насчет оборудования. Я думаю, месяц-полтора мы аккредитацию пройдем и возьмем этот вопрос на жесткий контроль. Вот какая-то реализация уже железно, они знали, что месяц у них внутри республики как-то в этом помочь. Я здесь хотел уточнить, подожди, а у нас что, не поставляется продукция? Нет, Юнусбек Валентинович, мы уже года два перестали поставлять, потому что, во-первых, не платят. Не платят. Да, это раз, а во-вторых, просто и не просят финансово. Они просто отошли. Ну, я то, что уже говорил вам, как председатель правительства, надо взять на контроль. Там вся проблема в том, что каждый директор школы, у нее есть свой прикормленный товарищ. Ну, давайте проверьте. Все-таки, если мы своего производителя не будем поддерживать, это не совсем есть здорово. Возьмите на контроль, тоже протокол включите, в течение 2 недель мне по этому поводу доложить. Насколько известно, ценовая политика хорошая. Намного ниже там, а мы уже говорили, там ниже даже оптовых. Поэтому здесь посмотрите, изучите. В последние годы в республике наблюдается устойчивый рост поголовья сельхозхозяйственных животных, а также рост производства основных видов животноводческой продукции. Об этом доложил министр сельского хозяйства и продовольствия Хизыр Галаев. По его словам, увеличение производства животноводческой продукции произошло за счет мер государственной поддержки. В 2017 и 2018 годах по этой линии республики было выделено более 250 миллионов рублей. Светлана Томова, Новости 24.